Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма Ретроспектива. Продовжуємо це передач з історії розвитку спорту на Житомирщині. Сьогодні будемо вести розмову про один з масових видів спорту легку атлетику. В передачі беруть участь дослідник історії спорту на Житомирщині Олександр Станіславович Кохарський та голова обласної федерації легкої атлетики, майстер спорту міжнародного класу, фіналістка Олімпійських ігор. 1988 і 1992 років Інна Миколаївна Євсеєва. Отож, шановний, я вас сердечно вітаю. Також Студії ми продовжуємо цикл. От, завдяки вашому ентузіазму, Олександра Станіславовича. Ну і сьогодні про легку атлетику. Кажуть, що це не вона легка, тому що кажуть, що це хтось тобто сказав, головне, щоб були кеди чи тапочки. І вже ти біжиш, і ти вже можеш показати якийсь результат. Ну, це... Але ж це, не, не, це може спрощено, а насправді це, це важка праця, так, яка приносить да, це результат. Це зовсім не так. От. Легка атлетика, вона е, називається тому легкою, що доступна. От. І от, правильно говорили, що одягнув тапочки, кеди, там, е, спортивну форму. і… Можна вже займатися легкою атлетикою, але ж вона нараховує безліч видів. І як вид спорту, вона зародилася ще в стародавній Греції. В 1776 році, до нашої ери, відбулися перші Олімпійські ігри, і саме легка атлетика біг на. Одну стадію, це 192 метри 27 сантиметрів, така була довжина цього стадіону. От, стародавні греки розпочали історію легкої атлетики. В Житомирі легка атлетика почала розвиватися ще з 1910 року. Це я знайшов в документах, і деякі учасники. Змагань брали участь у першій Олімпіаді Всеросійській 1913 року, і в тій Олімпіаді брав участь Стефан От. Після повернення з Олімпіади він організував тут гурток. І це вважається початком розвитку легкої атлетики в Житомирі і на Житомирщині. Найбільшого успіху наші легкоатлети досягли вже після Першої світової війни, це в 1921 році відбулися перші змагання 1 вересня. Ну, тоді стадіону як такого не було. От на площадці теперішнього педінституту відбулися ці перші змагання. І Чемпіонами тоді стали Віктор Ігостінович Карабанов, ось, от, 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 в чорному костюмі, і Стефан Іваницький в бігу на 100 метрів, і Ян Розит е, в Штовханні ядра. Вже в 2022 році наша збірна е, в складі е, семи чоловік бере участь у першій всеукраїнській олімпіаді в Харкові, і де займає. Третє місце, От, пропустивши вперед тільки команди Харкова і Києва, там е, досить е, вдало виступив Вадим Снетичук. І саме цікаве, що він. Був один із перших членів збірної команди України і брав участь у Всесоюзній Спартакеаді. І там е, наша команда всього в складі 7 чоловік от, е, завоювала третє місце. Це досить високе таке місце. Ну, далі такі успіхи прийшли у нас і на Спартакеаді 24-го року. От у нас був е, Переможець, чемпіон цієї спартакіади Леонід Григоріїв в метанні Списа. Далі такий етап. Це 25-й рік. Ось ця команда брала участь в Одесі у всеукраїнських змаганнях, комплексних таких змагання. От. Ми стали тоді чемпіонами, і ця команда брала участь у ну, всесоюзних змаганнях. 24-й рік набуває поширення легка атлетика і в Коростені, овручі, в Новоград волинському в Бередичеві, де проводяться свої окружні спартакіади. Я цікаво, що було базою для. Розвитку легкої атлетики. Це були в школах, скажімо, цей від спорту. ні, це були спортивні це... клуби. Спортивні клуби. Да, так? Да, до речі, самий перший спортивний клуб на Україні був створений в Овручі. Так оці спортивні клуби вони заклали фундамент розвитку цієї легкої атлетики. Ну, в 28 му році великий успіх також припав на нашу команду. Це вже була. Друга Спартакіада в Києві вона проходила. От потім, після повернення цієї спартакіади Албаріус Дмитро Іванович, він був в складі тоді, тодішньої команди. От, у нас встановлює перший рекорд. Бігу на 100 метрів, причому він пробіг за 11,2 Це на той час був великий такий результат. От. І в подальшому він стає одним із провідних спеціалістів і тренерів легкої атлетиці. От, підготував Валерія Брумеля, чемпіона Олімпійських ігор, і рекордсмена світу в срипках у висоту Тер Ованесяна. До речі, и первый тренер. тренер. Ваш тренер? Не, не первый, а единственный тренер. Да, единственный <связывается> тренер Микола Иванович Денисов. уж занимался у Дмитра Ивановича Обариуса. Ну, я извиняюсь, я добавлю немножко. Он просто Обариус во Львове, его пригласили во Львове преподавать в институт тогда был. И он там... Институт ну, физической да, культуры. Да, физической культуры очень сильный был. Інститут на преподавав. Ну тоді не багато таких вузів було. Зараз є. Так, зараз в кожному нас... да, обласному центрі є. А раніше Київ, Харків і Львов більше нігде не було на Україні. І от нього дуже сила відлякає. А от цікаво, коли на яскравіші, так сказать, розвинувся масовий рух скажімо, легкої атлетики. Коли... Ну, це вже Я, Які роки? Піс післявоєнні роки. От, починаючи з 50-го, 51-го року, от, завдячуючи Таким тренером, як Кононову, от Борису Івановичу в користині почала розвиватися досить потужна легка атлетика. Потім з'явилися у нас такі тренери, як Носенко Олександр Павлович. і завдячуючи цій людині, у нас Біг на середні дистанції, набув такого розвитку. І сьогодні дуже багато послідовників і тренерів. От, значить, в 60-х роках почав працювати Ві... Віталій Лонський. Лонський. От, Віталій ось Віталій. Тут... Ми випустили таку газетку до сторіччя легкої атлетики, і це от гордість Житомирщини, гордість. От, і серед них є і Віталій Лонський, який створив свою школу стрибунів висоту, де вийшли багато і учасників Олімпійських ігор, і чемпіони Європи, рекордсмени Радянського Союзу. От серед них от, наш. Хороший товариш Рустам Ахметов. От, який викладач. був викладач. Да, викладач. Ні, він викладач. зараз Професор. зав кафедрою теорії методики Професор. нашого університету. Я еще извиняюсь, мне кажется, что вот эпоха действительно легкой атлетики у нас в Житомирской области началась, когда Рустам Фахимович поехал на Олимпийские игры. Это уже, говорится, наш спортсмен. У нас до этого было много участников, конечно, Олимпийских игр, там и чемпионы, и призеры. Но они все как бы только родились в Житомире, понимаете? Они такого отношения спортивного к Житомиру не имели. Они, ну, там, но, родились и уехали, родился, да. Потом, да уехали, где-то тренировались, так. не у наших тренеров, а Рустам Фагимович непосредственно от Житомирской области поехал, непосредственно у нашего тренера тренировался. Так что вот с него и началась и эпоха. И вернулся назад, вот, да. и зараз да. И на Микалейна. Я так зрозумел, же самые, вот, она коренная Начинаем да. говорить про вашу историю, ваше сходжение, так сказать, я, я какая мотивация, почему вы пришли в, в спорту? Ну, я, можно сказать, что так немножко такого было в детстве не немножко, а спортивного телосложения, так что высокая, и худая, так что мне очень многие Тренеры приглашали на очень многие виды спорта, там и баскетбол, и волейбол, и лыжи даже. Ну, я как-то так, вы знаете, пару тренировок пойду, и мне и уже не хочу ходить. Ну и, конечно, на легкую атлетику, так как я в школе действительно, вот, как говорится, дар от Бога был у меня к бегу. В а восьмой кучу? школе я училась, и действительно мне все тренеры приходили. Ну, очень много тренер, тренеров наших житомирских и предлагали заниматься, но я не хотела. А потом как-то так, ну, пойду там, там к Семченкому Владимиру да, Александровичу, Александрович. значит, тоже тренировки три пойду, он мне там кросс даст за рыча но я уже после этого кросса не прихожу. Ну, и как-то одно время вот Николай Иванович Денисов пришел в школу и пригласил меня к себе. И мне говорит, что я сейчас уезжаю в Ялту с группой. У него тогда группа была легкоатлетов, сильных и рекордсмены Украины. А я уже, когда приеду, уже придешь ко мне на тренировки. Это мне было 14 лет, 8 класс. Я думаю, ну слава богу, пусть едет, а там жизнь там покажет. Да. И тут буквально проходит неделя, подходит ко мне учитель физкультуры в школе, Валентина Георгиевна Денисова, и говорит, николай Иванович звонила, с Ялты хочет тебя взять в Ялту на сбор. Ну, фактически, э, девочку, которая не занималась ничем и не занималась тоже как-то в то время, тоже сразу взять в Ялту на сбор. Ну, хотя, как говорится, деньги на спорт выделялись большие, но такого не было. Вы понимаете, хотя перворазрядники ездили на сбор, минимум перворазрядники. А я вообще еще, ну, толком, ну, где-то там... В год три раза пойду на какой-то вид. Ну, ну оч очевидно, у него было какое-то профессиональное Ну, чтобы... да, профессиональное. Ну, я поговорила с родителями, мама говорит, конечно, дочь, поедь. Мы в этом году не были на море. <laughs> Покупаешься, отдохнешь, едь. Ну, думали, отдохнешь, вы понимаете. Но не понимали, у меня родители были далеки от спорта. Ну, я поехала, там 20 дней пробыла в Ялте на море. В общем, ну и как-то после этого я приехала, мне мама сказала, попробуй, дочь брось. Вот у Людина взяла тебе, тебе в Ялту так, ты... за государственный счет и попробуй только вот брось. И я вот так вот, ну, действительно, со всеми познакомилась там уже, со всей группой, как-то уже стала своей, и вот так вот и продолжала тренироваться. Ну, а как же шли до, до вершины мастерности? Это же Ну, процеду. в принципе, знаете, первая моя удача была, вот как-то, ну, когда я пришла, как-то сразу у меня быстро пошли результаты. Вот в течение года я уже выполнила первый взрослый разряд. А потом, в общем, как-то стабильнулись результаты. В общем, года три, в общем, практически не было прогресса, я стояла на месте. Но мне, не... ну, я так Понимаете, сейчас я, например, понимаю, что я там где-то сочковала, где-то, знаете как, ну, такой, как говорится, не было еще сведомости, можно сказать. Ну, а потом э, мне уже тренировала Инна, или ты, как говорится, Паши, как я серьезно? говорю, серьезно. Или же а я, ты да, а будто... я в техникум тогда советской торговли после восьмого класса поступила, или иди в магазине, как он говорит колбасу продавай. <свят> <свят> ну, я, конечно, говорю хорошо, и вот мы как-то давайте попробуем, и как-то серьезно, вот действительно год пропахала. И результат не заставил себя ждать, и я сразу же выиграла чемпионат СССР-Юниорский, в общем, и попала на матч в Ленинград СССР-ГДР когда очень такой популярный, в общем, в Ленинграде город герой, как говорится, с немцами, знаете. В общем, ну и вот так с тех пор пошло, пошло, пошло. И привело вот ну, к а двум скажем, Олимпиадам. как вы пришли до Олимпийскую сборную? Это же, может, быть, непростые были там. Ну, в моменты. принципе, ну да, конечно, попасть было очень сложно. Я могу вам сказать, что потому что, ну, Советский Союз тогда страна, за которую выступала Советский Союз был большой и, и... средневеков. Багато да, было средневеков таких. было очень много и, в общем. Ну, ну, система тоже была очень, как говорится, жесткая, система отбора очень жесткая. Ну, и трое от страны попадали только, только три человека от страны. Но при этом у тебя должен был еще быть норматив, который тебе позволяет участвовать на Олимпийских играх. Потому что в легкой атлетике недостаточно быть победителем, например, вот даже сейчас чемпионата Украины. Тебя могут не взять ни на какие соревнования. У тебя должен быть еще норматив, чтобы ты, там, как говорится, не плентался на Олимпиаде а как, ну, соревновался наравне с сильнейшими. Ну, чтобы это был, результат. Результат, как... да, показывать. Ну, и, в принципе, я уже к этим шла. Олимпиада, как говорится, это каждая, мечта каждого спортсмена. И я уже серьезно тренировалась, серьезно относилась. Уже была профессиональной спортсменкой. И это мне уже было 24 года, когда я попала на первую Олимпиаду. И выиграла чемпионата ну, СССР. Вы молода, да. симпатичная. В вы себе видмовляли, когда там, скажем. Ну, были? по крайней мере, ну в еде я себе не видновляла нет, вот это единственное. Ну что, ну конечно, например, в количестве, как говорится, съеденного не не но а питание у меня, конечно, должно было все. Ну и тогда были и натуральные в основном продукты, ничего лишнего, там, мороженое. Например, я много, там, лет десять я не ела мороженого, потому что у меня как съем мороженое, горло начинало болеть. Я вообще отказалась от него, там, ситро, вот такое вот. Ну, старались, качественные продукты есть. И, конечно, ну, что тут говорить... Даже, как говорится, когда готовилась на Олимпиаду, то у меня в холодильнике стояла литровая банка черной икры. Олимпиада в Сеуле 1988 год, если я не ошибаюсь. Да, да. Вот, как вы, вот, пригадайте, как вы там, уже на этой дорожке. Ну, вы знаете, вообще, стояли, так как говорится, да, и говорится, да, была первая моя Олимпиада, и вообще... Это, можно сказать, первые мои такие серьезные международные соревнования. Я до этой Олимпиады участвовала только в матчевых встречах. Не было ни чемпионата в Европе, ни мира. Вот сразу Олимпийские игры. И обстановка, когда, понимаете, вот в те времена как-то было э, с каждой республики очень было престижно попасть на Олимпийские игры. И, ну и у нас так получается, что нас повезли на 800 метров. Трое должны были ехать, а нас повезли четверо. В общем, двух украинок, вот меня и Елизаренко, одну россиянку и одну литовку. Словом, была такая интрига. Интрига, да. И в принципе, в общем, и мы не знали вообще, вот, например, завтра нам бежать. Сегодня так. нам выдают номера нагрудные и всем четверым. Представляете? Но... И какая ночь, и тут, да? И, боже мой, уже думаешь, ну что ж, если тебя отсекут, а у меня был и норматив, и я была в призах, вы понимаете, вот на дворе, но меня не должны были отсечь, но думаешь, а вдруг отсекут? Все ж может быть. Ну, конечно, долго рассказывать разные подводные такие течения были тоже. В общем, очень серьезная была нервотрепка. Очень. Нас заставляли даже перед, перед Олимпиадой. Вот давайте полторашку пробежим на отборе. Хотя я полторашку не бегала. Вот давайте 400. Вы понимаете, но ну, настолько дергали нас, испытывали что мы уже на Олимпиаду поехали никакие, можно сказать. Загоняли. Да. Вас, так. И еще получилось, что, ну, сами, например, мой тренер не поехал. А знаете, когда родная душа рядом с тобой, ну, намного легче. Да. Э, и ну, и получается так, что мы приходим все четверо на разминочное поле, на стадион. Ночь никто не спал. И нам говорят, что вот побежит ты, ты и ты, Ализаренко, Матасевичение и я. А Гурину, девочку там с России, хотя она уже была призер чемпионата мира в беге на 800 метров, ее отсекли, но ее, ей дали возможность, поставили ее полтора километра бежать. И мы, правда, тоже получается так, что как-то так, э, тоже вначале как-то даже неорганизовано было, что мы начали разминаться, вот побегали, и тут нам объявляют, что пора идти в колл-рум, для, ну, там такая процедура, шиповки смотрят, сумки, форму проверяют. Должна быть все там единое, которое дает страна заявку, в чем ты, в чем ты бежать, гвозди проверяют. И фактически я вышла на старт, не разминаясь, не делая там ни спецупражнения, ни ускорения, вы понимаете, у меня даже такая паника была. Я не размялась, потому что, ну, мы побегали минут пять, и нас сразу зазвали в комнату. Ну, а в основном мы готовимся к старту, разминка у нас длится где-то час и более, но не менее часа. Мы бегаем километра три, гнемся, делаем специальные упражнения, ускорение. а тут... И вы знаете, все-таки вот я даже сейчас работаю тренером, говорю спортсменам, что психика, прежде всего психика должна быть. Я говорю, я на Олимпиаде без разминки бежала, вот стала и побежала. Ну и можно сказать, что я единственная из этой троицы попала в финал и была шестой. Финал. А вот 92-й год, это уже незалежная Украина? Нет, это еще незалежна Украина. Это у нас вообще мы были там, как говорится. переходный период. Да, это мы выступали. солянка. Да, это Все ужас. Ну, это... Вы, вы знаете, вообще спортсмены это такие люди, которые патриоты своей страны. И вот то, что у нас тут на майке на груди, мы, как говорится, с гордостью несем и выступаем за эту страну. И всегда я гордилась, что у меня на груди герб СССР. моей страны, да, СССР. А тут вообще ничего, как говорится, без роду, без племени. Краины не а, нема, а не герба тоже и нема. Гербаны, краины, СНГ, вы понимаете, что а, это ага, за СНГ, мы не понимали. Даже тогда в честь наших спортсменов олимпийский гимн играл и поднимался флаг олимпийский. Вот просто белый флаг, на котором вот кольца олимпийские, вы представляете? На, ну, Депр, на этой Олимпиаде я уже, конечно, была опытная. У меня уже за плечами были, в общем, и Европа, и мир, как говорится, Но соревнования. Вы были, я так понимаю, в, в финале? я была четвертой. Чуть-чуть Четвер... мне не хватило, Чуть... может быть, Чуть... знаете, да, тактически... Тактически я вот немножко Доброн, да, прогавила, чуть-чуть. Да, потому что у меня вообще после Олимпиады было 12 стартов. Вот где мы финалом Олимпийских игр выступали. И я всегда была в призах. Это найкращий тот... выступал выступ наших э, за спортсменов да. взагалі. Инна Миколаевна, ну, сейчас вы уже с позиции часу, с позиции опыта, тоже занимаетесь уже как педагог, так и... І... Да, і за учимом роботи в спортивній школі. Сьогодні она. які проблеми і в якому стані легка ну, атлетика? Як, ви знаєте, як ви можете легка атлетика у нас зараз в області на дуже високому рівні. Значит, ми дуже гарно виступаємо на чемпіонаті України. і попадають наші учніки на міжнародні змагання. Ну, единственная какая проблема, это что у нас вот эта база, никак не могут, как когда-то говорил один из наших руководителей, это все равно, что наш стадион, все равно, что пиджак без пуговиц, так и он остался до сих пор. Ну, вы понимаете... Я знаю, что там манеж есть, но да. тем, что я но что там проблемы? Так. Манеж сделали очень здорово, там, конечно, еще надо сделать гидроизоляцию трибуны, и мы вас вот запрошиваем к себе, чтобы вы, может быть, сняли, показали нашим телеглядачам и, как говорится, общественности, чтобы не нам, это, может, это помогли. Зробим, а вам обещают там допомогти? да, разрушу, да, да, да. Обещают, говорят, ну, сейчас нет возможности, но вроде как руководство обещает. Как дах тече, а умовы там, начеб не сделали, а лишь не да. завершили. Да. Очень. Французскую очень хорошую дорожку положили, но не сделали там вытяжку в раздевалках. И не сделали тренажерный зал. Мы уже и тренажеры, уже даже деньги нам департамент выделил на тренажеры. Мы уже тренажеры купили, все, но оставить негде. Ну единственное, что вот эта дорожка, которая лежит на стадионе, она уже ей уже более там... 35 лет, она уже тоже руйнуется и приходит в негодность. Вот ее надо делать. Потому что у нас мы без без покрытия не можем тренироваться. Так, до громадской седоковы. Хочете звернуться? Ну, я хочу звернуться, но проблему. прежде всего к нашему губернатору. Он у нас, мы знаем, что он очень любит спорт. Он у нас часто бегает на стадионе. В общем, в частности легкую атлетику очень любит. И мы надеемся... Бокс. Да, и, ну и бокс тоже. Ну, вообще спортивный такой мужчина. Мы считаем, что вот он нам может помочь. И, как говорится, только он, больше никто. Он же, как говорится, голова у нас в области. Так, что вы хотите побажать тем, кто хочет заняться легкой атлетикой? Ну, я хотел бы побажать всем, кто хочет заняться легкой атлетикой, и не только легкой атлетикой. От, коли я йшов сюди, я там е, прочитав такий вираз, стародавні греки вибили на скелі. Хочеш бути сильним, бігай. Хочеш бути красивим, бігай. Хочеш бути розумним, бігай. А я би ще додав би сюди, хочеш бути здоровим, бігай, хочеш бути щасливим, бігай. Отож, хай всі бігають, будуть здорові і щасливі. Інна Миколаївна. Ну, я тоже хочу пожелать, чтобы, как говорится, наши граждане Житомирщины более активно любили спорт, в том числе легкую атлетику. Это как мы начинали с передачи, это не так трудно. Купил себе кроссовки или кеды, одел шорты и футболку и побежал. И как говорит, да... Александр, вот тоже все тоже может быть и что да. если вы хотите заняться легкой атлетикой, действительно, берите шорты, майку, Приходьте на стадіон, приходьте на, на в ліс. Спортивні черевики і приходьте на стадіон. До. Дякую вам за те, що прийшли. І вам теж і... і вам дуже дякую. Нагадую, що в нас була програма Ретроспектива.